Эта возмущенная толпа под институтом в Киеве хочет поймать и разорвать на куски всего одного человека. Уважаемую научную сотрудницу, которую обвиняют в безжалостном убийстве собак. Как оказалось, к 1 сентября в Ирпене Дакхантеры объявили циничную акт. Тали без разбора и отдыха убивать всех собак на улицах. А жизнь целого городка превратилась в сущий кошмар. Я не знаю, как можно на это смотреть. У меня психика от этого страдает. Что чувствует при этом ребенок? Ну, я думаю, что не меньше сотни собак за, за неделю півтори померло. Вид. Кожен день пять, 7, 10. Но сама Ирина, которую винят в смерти всех этих собак, не считает себя жестоким человеком. В будь-якій хаті мають бути засоби від застуди, а також засоби, якщо у дворі завелася Така собака чи зграя. десять таблеток, які наділені таким напевне гоміопатичним ефектом, що собаки після цього приміщаються. Їх більше ніхто не наблідає. Ну що ж, може, видали змушені собаку. У нас в останнє час в місті просто пройшов ад на вулицях Кожен день знаходять трупи собак, слушать їх воплі, як вони умирають. Отдихали, пили кофе. Це було шість часов вечір, повно народу. дети, центр города. Мы увидели, как подошла собака, мы сначала не поняли, что с ней происходит, просто заметили, что ей плохо. Собака упала на землю, потом начались эти конвульсии. Она просто, ее трясло, она пыталась встать, убежать, вернуться. Вот он, он бежал к людям. Я пыталась как-то сдержать, чтобы она не выбежала на проезжую часть. Это отравление, когда пошла пена изо рта. Он разбивал голову об асфальт. Его вот в каких они в конвульсиях умирают, они себя не контролируют. Это просто ужас.